Любимый город, написал Илья Архипов. Тебе, мой город Котлас, в любви я признаюсь. Ты мой родной, единственный, тобою я горжусь. Люблю тебя зимою, где в сказочной красе и ели, и березы стоят, как в серебре. Там сосны, луна, стражи, их шапки из снегов не подпускают городу непрошенных врагов. А как прекрасен город, красавицы, весной! Я шагаю бодро и радуюсь душой. Вдыхаю запах почек, на листики смотрю, смотрю на парк, на Вычегду. Я город свой люблю. Суровая природа здесь, но летом просто рай. Ягодами радует северный наш край. Вот листья пожелтели и прослезилось небо. Иду я по аллеям и думаю.